Сейчас вот устанавливаем валы. Самое главное, выпускной вал, да, Дим? Да, выпуск. Все главное протереть, обезжирить. Обезжирить. А потом чуть-чуть полить маслицем. Сейчас капнем, чтобы вал не прилип к распредвалу. Не прилип, чтобы мог крутиться нормально. Ну свободно. да, постель. Чтобы обезжиритель сушит и потом прикипает, как будто. Сейчас вот маслица нальем и потом будем приклеивать площадку, постель верхнюю. Поверхность мы уже обезжирили. Аккуратно смазываем, не попадая на плоскости, которые будут соприкасаться с клапанной крышкой, с верхней. Так. Ладно. Да, вал обезжирили. Да. Сейчас вот. Еще одна особенность, да, данных Ген 3 моторов, что кулачки, которые сдвижные идут, вот эти два, то есть крайние, ну, крайние самые, крайние, значит, вот слева, ну, если я отсюда стою, вот эти сдвигаются в ту сторону. От топливного насоса. Да, то есть крайние в середину сдвигаются, то есть, опять же, сюда вот сдвигаются. А два кулачка, которые середина, вот здесь как раз расстояние такое, я даже не помню, сколько там сантиметров. Вот, они, получается, в разные стороны разъезжаются. Один вправо, то есть, соответственно, один влево. Вот их надо развести. Здесь у нас получается сколько? -19 миллиметров. Так, ну что, вот Димончик у нас наносит герметик. Герметик элринговский, наш любимый красный. Зеленый мы не любим клеить. Да, Дима? Конечно. Он как сопли. Как сопли? Да. А это нормально, это как козявки наносятся. Это как козявки. Тянется хорошо. Профессионал по нанесению герметика.